Короче, на, уже снимай. Пристегивайся лучше. Здорово. Сейчас будет Юрий Гагарин, полетели. Где не сказал не пристегиваться? А, ну смотри сам. А он звук записывает? Да. О, здорово. Полетел. С ракетной камерой. Сервисный второй. Поворачиваем налево. Зачем? На. Прям не больше. Здесь прям по... Здесь прям поеду. А? Здесь прямо и поеду. Красный. Не успеем. Эй, хороший, ты чё, эйби? Зума есть? Есть. Где? Вон крутит. Огонь. Вот эту? Да, большой. Не могу. О. Тухлый какой-то зум. Так не нет. Пацан, в гараж с другой стороны. Я в курсе. Жок, хуйнекс, ёбаный сантиметр. Надо, потому что я, говорит, не гоняю. Вот выложи видео. Я и так выложу. Драйв 2, привет! Это М1H3Y. О, здорово, братаны. А он еще не сидит. Ты чё, бич? Хорош, так не угорайся. Бум. Не мы. Нет, не мы. Это вон Калина. Чисто дорога. Асфальт ни о чем. Приехали. Приплыли. Надо вон так поехали, ёпта. Нет, там я не поеду. А чё? Далеко уедем. Почему? Заебись уедем. Видишь, я же говорил. Ну я тебя понял. Я тебе просто говорю, надо было там ебошить. Да ёбаный Сейчас свет, бы там опять красный. 200 дали, быстрее бы приехали. Нет, там нет. У меня, считай, вылетел интернет, сдох у меня на телефоне. Ясненько. Эй, родной, фары выключи, да? Не видно ничего. Вернем нахуй. Ну, бля, что-то я на красный еду. Нормально. Вот столько время, короче. Вот столько вот у нас машин, короче, в городе. И вот столько скорости у нас в городе. 30 километров в час, короче, тухло у нас в городе скорость. Ну сейчас мы повернем на нормальную улицу, где нет всяких тухлых светофоров. И, короче, поехали мы, короче, за каким-то микроавтобусом. Ну и что-то нам, бля, там машина. Сейчас обойдем. Вот, короче, сейчас машин нет больше, да, все, едем. Нет, не едем. Едем, давай, Михей, едем. Здесь лежачий полицейский. Тухлые лежачие полицейские. Зато следующий бодрый. Все, поехали. Это Toyota Hiace, кстати, да, говорят. Твою мать. Номер у него тухлый какой-то. УЕ какой-то, 772. Вот это вот охрененная тачка, он стоит там. Капиндос называется. Копенгаген. Во, вот так вот называется. Короче, спидометр. Все. С базара вообще. Сейчас вам главное. Зеркалка новую не разбить. Там. Главное подвеску не убить. 60 где-то показывает. Сейчас будет. Вот, короче, сейчас поедем, все нормально. Короче, едем, короче. 60 говорит он, что. Вот, 70 говорит он. Вот теперь 80 говорит. Короче, на дорогу не смотрю, там страшно. Вот, говорит 100, говорит. Теперь 110 говорит. Опять 100 говорит. И, короче, тормозим, потихоньку. Время все покажет. Если Сейчас туда поедешь? Да. Все, сейчас нормально. все сожрет. Если
короче, поехал. 40, говорит, знак. Пошел в жопу. У нас знаки не для нас работают, они, короче, для гаишников. Едем, короче, шатается. Короче, 100, 10 едем. Что-то когда быстро едешь, быстро дорога кончается. Да, ну. Вот на главный, вы видите, родные. Вот, на главный, короче. Вот так вот. Короче, ногу в коробку ударил. Опять вот едем. Куда хуй знал. Это видео много весить будет. Да пофиг. Темную улицу Вась пошел. А? Темную улицу Вась пошел. Дальний. Темный? На вас. Да, дальний включили, короче. У тебя тяжелый фотоаппарат, говорю тебе честно, вообще прошу. Вот здесь хреново дорога. Бензи стоит. АБС-ка нахуй. Едем. О, считай, пацан за самогоном пошел. Проснулся. Вечер. 10 часов. 10:01. Считай, 1:001. Все нормально. О, я думаю, мы уж проехали этот перекресток. Вот он. Сугроб, блин, моей мечты, в который я влетел. Этот дом тухлый так не достроили. Здесь живет бич. А вот стоит бич. 9-9 считай. Под одеялкой спит. Ты хорош. Оператор выпил. От оператора у меня все стекла запотели, блин. Ничего еще не запотело. Наверное, уже школ 12 потерял за А человек. водитель трезвый как конь. Водитель спортсмен просто. Ой, давай, водитель, тут не спортсмен. Хорош, ты что так угораешь? Вот они вот, короче, вот эти вот пацаны, вот где вот палец мой, вот эти вот, они за трезвый образ жизни. А вот эти, короче, они за бухой образ жизни. Понял, да, Drive 2? Вот так вот. И, короче, мы в гараж приехали, по-моему. Родной наш. Сейчас опять ручники будем дергать тут всякие. По гаражам катаются пацаны. Туда-сюда там. Шурлы-мурлы. Башкирский рэп чисто. Шурлы-мурлы. Вот так вот заезжаем и паркуемся, короче. Иди, открывай, я не в состоянии. Сейчас пойду. Че, все это вырубай? Да не, можешь снимать. Снимай, да? И там назад зеркало снимай, вот. Так вот туда. В кулак синицу журавлей догоним на черном аквариуме. Бензина полбака, скоро вы это не увидите. Круглыми сутками камни и ребята с дудками. Конечно, можно расслабиться, пиваться в бане, но я не буду уважать того, кто сам себя травит. От меня это не лучше, там есть хорошие, пускай все меня Это не я. рядом брат, добрый придешь невозможно. Ништяк, чё? Тем не менее, хочу забрать свое и чужое, если можно. Не волнуйся, я осторожно, так написано везде. Что, родной? Отечка — это оргазм для двигателя. Слышал такое? Оргазм, ты чё? Все, давай, заезжай, родной. Вот он, черный аквариум, короче. Собственный персон. Поехал домой спать. Вот, видишь, подмигивает. Вот даже задним ходом моргает. Нифига тормозами моргает. Все. Спокойной ночи, братан. Там какой-то пацан, слушай, за рулем. А? Да, вырубай вот эту технику эту. Я не вижу ничего просто. Да.